Строительство малой арены имени Долена Омурзакова идет полным ходом. В данное время работы завершены на 50%. Самое интересное, что данный спортивный комплекс является многофункциональным. После завершения строительства здесь можно проводить соревнования по футзалу, волейболу и баскетболу, а также проводить различные культурные мероприятия. Глава Кабмина посетил строительную площадку малой арены Долена Омурзакова. Адылбек Касымалиев ознакомился с ходом строительства спорткомплекса и его дальнейшим подробным планом развития. Малая арена Омурзакова – это спорткомплекс, строящийся рядом с одноименным стадионом. Это спортивный объект, рассчитанный на 5000 посадочных мест, общей площадью в 15,5 тысяч квадратных метров. Здание будет включать в себя 2 этажа и подвальное помещение с парковкой на 50 автомобилей. По проекту в данном спорткомплексе предусмотрены все необходимые условия для проведения спортивных и культурных мероприятий. Как ранее вам было известно, на этих местах располагались кафе. В рамках работы муниципалитета и в рамках поручения мэра города Бишкек данный земельный участок был освобожден. Старое здание малой арены пришло в негодность за время эксплуатации. Она была аварийным. Было принято решение о сносе и о проектировании и строительстве нового объекта малой арены. В настоящее время здесь идет строительство возведения многофункционального, я не побоюсь этого сказать, объекта, культурного объекта. В данное время на арене идет монтаж металлоконструкций, сварка металлических элементов, строительство наружных инженерных сетей, прокладка канализационных и газопроводных труб. Мы сейчас ожидаем для того, чтобы установить наружные стеновые панели, которые будут из материала сэндвич-панелей с утеплителем. А эти сэндвич-панели для того, чтобы установить, мы сейчас изготавливаем именно нижние и верхние прогоны и вертикальные связи, в общем, горизонтальные и вертикальные связи. У нас уже готово, на следующей неделе будут установлены сэндвич-панели. Это сэндвич-панели наружные стены и в том числе кровля. При строительстве объекта особое внимание уделяется качеству стройматериалов. Новая арена отвечает всем стандартам безопасности, и при необходимости она должна выдержать землетрясение силой в 9 баллов. Как отмечают застройщики, большинство используемых материалов изготовлено в Кыргызстане силами местных специалистов. Конструкция этого здания изготовили наши ребята, кыргызстанцы, проектировщики. Металл это наш, с Кыргызстана произведен. Ферма длиной 63 метра, до 9 баллов землетрясения выдерживает, там по нормам, по СНИПам все проверено, пройдено, экспертизу прошли. У нас это средняя колонна, она ошлифтована и от коррозии она защищена. Большие колонны вон с правой стороны и по вот этим 4 углам. Нагрузка, видите, вон оттуда, большая нагрузка туда идет. Завершить строительство малой арены планируется к концу нынешнего года. После строительства на арене начнутся работы по облагораживанию прилегающей территории. Следующим объектом посещения главы Кабмина стал спортивный комплекс «Алга», расположенный по улице Джусупа Абдрахманова. На территории бывшего стадиона «Трудовые резервы» Адылбек Касымалиев заслушал отчет мэра столицы Айбека Джунушалиева о проектной части объекта. Тренировочный газон 90-60 болған. Бұлдағы біздің Қырғыз футбол федерациясының FIFA немесінің требованиясына арнан тышқары мейманхана 142 орындық спортсмендер 6 команданы футбольный чоң команданы одновременно
Общая площадь спорткомплекса «Алга» составляет 7,4 гектара. Проект включает в себя футбольный стадион на 3000 мест, соответствующий строгим стандартам ФИФА, с акцентом на систему подогрева поля и современную систему освещения. Гостиницу на 142 места, 2 тренировочных поля размером 90 на 60 метров, универсальную спортивную площадку размером 34 на 19 метров, мини-футбольную площадку размером 41 на 21 метр и благоустроенную территорию с парковочными местами. Во время осмотра глава Кабмина акцентировал внимание на необходимости создания современных доступных спортивных объектов для всех жителей столицы. Важно своевременно и качественно завершить строительство всех объектов. Касымалиев поручил мэру Бишкека и министру архитектуры усилить контроль за качеством выполняемых работ. Адилет Тимирланов, Мирбек Джусупбек уулу, ЛТР Бишкек.